Здравствуйте, дорогие зрители и дорогие Бинандахо. И дорогие слушатели, и дорогие Гушкинандахо. Я извиняюсь, что у меня эфир прервался, что проблема с интернетом немножко была. Ну, конечно, это мы уже справили. Годы берут свои. Не всегда люди живут одинаково, иногда меняется. Когда-то ты кого-то, а когда-то тебе кто-то. Мой вопрос уважаемому Рамзану Ахмадовичу. Я надеюсь, он все время свободен, он все время следит в интернете. Он почти все свои время проводит в интернете. Я не очень слежу за его деятельностью, но иногда я вижу. Иногда я вижу, что он как поднимает дух пацанов, спортзал, ну то другой, третий. Я всегда его поддерживал. Я обожал этого человека, того, что вот так вот гордость поднимают, вот все свои силы вот вложит в гордость народе, в сферу спорт. Я всегда вот, когда я смотрел это, я обожал, я сказал, вот мужик, да, такой был. А потом, после того, что увиденного последнего события, которое происходит в Украине, и то, что делает Рамзан Ахмадович, и я начал искать больше. Я начал искать больше, чтобы узнать в реальности, вот, что происходит, что, почему Рамзан Ахмадович вдруг так изменился, да? А потом я много его видео видел, что он угрожает людей, оказывается. А потом то, что я видел, кровный мест объявляют, говорят, что у нас есть кровный мест. Я действительно это слово его подтверждаю, что да, у нас мусульманскому народу это, не знаю, то ли в крови, то ли в понятии, оно и есть. Вот как у тебя вот шанс появляется, ты обязательно хоть 100 лет тому назад что-то тебе сделал, вот хотя бы его нету, да, и его детей, ну, например, да, внуки даже, вот отвечают за его вина. Оно есть у нас. Ну вот это шанс, наверное, как в руках Рамзана Ахмадовича попал, что хороший шанс, а он начал отомстить, наверное, всех. И потом то, что вот сейчас он делает. Потом я видел, что очень многих он обидел. Очень многих обидел. Все время, оказывается, последнее время у него видео. Все время угроза, угроза, угроза. Давайте точку определяйте, мы приедем там, короче, мы разберемся. Ну так. Вот мой вопрос Рамзану Ахмедовичу. Рамзан Ахмедович, вы как в те кровь у вас течет, такой же кровь, вот, наверное, у меня тоже течет. И у всех мусульманов. Те религии, которые вы исповедуете, ну, я тоже. И остальные мусульмане тоже. Ну, о те мест говорите, да, вы?
Я думаю, у всех чеченцев это есть. А вы когда-нибудь перед тем принимать какое-то решение, вы задавали себе вопрос, вот за меня когда-то отвечают мои детей. Вот, мой сын, моя дочка, внук. Вот за это, да, то, что я делаю, вот такой же характер, вот такой же месть и остальным чеченцам тоже есть. Но просто у них сейчас этого шанса нету, чтобы исполнять этого. Вы когда-нибудь себе это вопрос задавали? Вот вы задавали себе вопросы, что никакой власть, никакой богатство, ничего не вечное. Оно вот сегодня или завтра, вот послезавтра заканчивается это. Человек стареет, все, уходит тихонько. Потом я искал еще побольше. Оказывается, вот столько лет ваше правление, кроме как Рахмонова, какой-то красивый дом строить или просто красивый что-то строить, производства ничего нету. А на все ответе, откуда деньги, Аллах дает. Вот это, вот откуда у вас вот столько денег? Аллах дает. Но это же не ответ, что Аллах дает. Это не ответ. Конкретно откуда. Ну, это ваша проблема, честно. Это не интересно, просто вот в разговоре это сказать. А вы готовы, Рамзан Ахмедович, вот после вот распада Путина, ну, у вас где-то около 3 миллиона чеченский народ, 3 миллиона. Ну, разделим плюс-минус стариков, детей, женщин, молодежь, мужики, да? Ну, давайте разделим так на 3 части, скажем, вот 1 миллион, пусть будет дети и старики, да? Ну, которые совершеннолетние уже, не совершеннолетние, а еще те, которые уже не может работать, не может ничего делать. Ну, 1 миллион. Да? Ну и молодых останется 2 миллиона. Давайте делим так на час. Ну, допустим, пусть будет 1 миллион женской пол, а 1 миллион мужской пол, который действительно от 18, скажем, до 40 лет. Ну, такой, просто. Или от 18 до 50 лет, скажем. Да, до 50 лет. Ну, сила останется, ну, где-то 1 миллион. Из них несколько тысяч находится за границей. Но тот, кто остался, наверное, вот служит армии. Но вы считаете вот это вот количество просто? Реально, если считать вот это количество, да? Ничего. А Украина сколько миллионов? Армия сколько? Или Америка, или где-то. А вы всем вот прямо мы приедем. Ну, Рамзан Ахмедович, ну, надо посмотреть свою ситуацию. Рассчитываться надо тоже. Но тоже это ваша проблема. Я тоже в это не вмешиваюсь. Мой вопрос того, что вы когда-нибудь думали, что вот остальные чеченцы, которые вы вот угрожаете, или остальным мусульманам, которые кто-то угрожаете, что у них тоже, когда появляется шанс, они, может, это, когда, может, вас не будет, а
Дети ваши будут отвечать за это. Не всегда деньги решают что-то. Не всегда. Вот недавно умер мой брат. Я столько тратил, но это не решает ничего. Вот я думаю, каждый человек, когда принимает какое-то решение, тем более в нашем менталитете надо думать о детей. Потому что мы, если его не поймаем, ну я не себе говорю, просто мусульмане, если не его самому не поймают, то обязательно его дети будут отвечать за поступки отца. Это у нас тоже такой же. Как говорите, кровный мест. Вот семья, уже 7-е поколение друг другом бьют, убивают в горах. Уже 7-е поколение. Почему? Потому что когда-то его прапрадед и его прапрадедом не делили какой-то барана или не делили какую-то курицу, или, не знаю, не делили что-то, они дрались. Ну, тогда был драка до смерти. На смерть был драка. Не был такой вот 1-2 раз бить и отпускать. Тогда были драка на смерть. Когда ты вот начинаешь воевать, и надо тебе или умереть, или убить. Ну, вот это убил кого, и того убил. Один с другого. Вот они до сих пор, уже 7-е поколение, 8-е поколение, они вот так и дерутся и бьют. Шанс попал в 90-е годы. Оружие попало одному или другому. Я сам своими вот ушами слышал, как заходили просто в семью, вот, которые в колыбели ребенка стреляли. Почему? Потому что его прапрадед когда-то это начал. Ну, оно и есть. Не знаю, то ли в религиях, то ли в крови. Оно и есть. То ли в обычаях. Я бы хотел на этом слышать от вас ответ. Вы готовы ли, чтобы ваши дети страдали? На ваши поступки. Я это уверен, что то, что выгоняли людей, которые из Чечни находятся в Европе или других там странах, или в Украине, уничтожали их мечту от того, что они от самостоятельности, то, что они создали кровями Ичкерия, уничтожали. Вы готовы за все это ответить? Ну, не знаю, вот надо было поддерживать своих, а вместо своих просто вы, наоборот, шайтаном называли, мы угроза, угроза, угроза. Ну, не знаю. Что будет дальше, это я не знаю. Еще не поздно, я думаю, Рамзан Ахмедович, поддерживать своих. Как бы он ни был, он чеченец. Кто бы он ни был, он чеченец. Вот хорошо или плохой, он чеченец. Надо было его поддерживать. В каком бы континенте Земли он не был, каком бы стране он не был, с ним надо было вот не угрозой, а с любовью можно было вот разговаривать. А Путин уже проиграл. Воспользовал вас, думаю, отдав деньги, воспользовал это. Реально воспользовал. Я настолько вот делал вывод, что создал вас, как внутри вот полях делаете такой, чучело говорят русские, на ветер вот так, чтобы птицах пугать. Или какой-то там животных пугать, да?
из вас создал такой, чтобы пугать Россию. Отдал вам деньги, сказал, вот живи, создавай и пугай народу. Но это когда-нибудь кончится, позорно кончится, наверное. Поэтому еще не поздно, Рамзан Ахмадович. Мест кровни у каждого мусульманина есть. Но просто они будут ждать, как лев охотится, лежит под этой и ждет свое добычи. Вот такой обычай, что они ждут момент. Они ждут тихо. Момент. Не шевелится, как лев вот лежит внутри в травах и ждут, когда вот добычи близко будет. Вот, наверное, я думаю, это народ тоже вот так, как лев. Ждут, когда будет час близко. Поэтому, я думаю, было бы, Рамзан Ахмедович, я при всех уважении говорю, еще не поздно поддерживать народ и, наоборот, момент отделить, создавать свое независимое государство, которое его флаг до сих пор вот подняти в других странах. До сих пор ичкерский флаг, оно поднято. Флаг не упал. Значит, это знак, что это государство еще не упал. Не распался это государство. Да, временно, наверное, скажем, просто делал пауза какой-то. Это государство делал временно какой-то паузу. Что бы вы ни делали сегодня, если бы, я думаю, вы помогли бы, чтобы восстановить эта страна, я думаю, вот тогда вас простил бы, любил бы, вот так в руку поднимал, ходил бы весь остальной народ. Вот тогда вот это место, я думаю, уже очистился бы. Теперь не был бы клановой, скажем, война. И никто не говорил бы, кадыровцы, чеченцы. Вот тогда и говорили бы все чеченцы. А сейчас уже я вижу, весь интернет я вижу, что кадыровцы, чеченцы, они отделяют на два. Поэтому сейчас я думаю, Рамзан Ахмадович, момент, сейчас тот момент, который убрать эту паузу и восстановить это государство, поднимать этот флаг, мечта народа осуществлять. Есть столько кровь был пролит за свою независимость, и чтобы оно не было такое, знаете, вот просто, как правильно сказать на русском, упокоится их душа, когда осуществляется это их мечта, которой они воевали за это, за свою независимость. Вот тогда был бы такой, я думаю. А если вернемся в войне в Украине, у меня еще один вопрос, Рамзан Ахмедович. Муфти Чечения сказал, что это священная война. В Украине это священная война. Я просто был в шоке
Я не знаю, наверное, никто не задает этот вопрос, да? Но я это задаю не как враг, не как это. Я как, скажем, как мусульманин задаю. Какой священник ущемлялся в Украине? Масджид закрыли, какой-то имаму закрыли, не давали мусульманам читать намаз. Какой священник ислама ущемлялся в России, что эта война священная будет? Джихад будет. Масджид закрыли в Таджикистане. Все имамов, муфти закрыли, хафизов Корана в Таджикистане. Они все в тюрьму сидят. Всех их выгоняли оттуда в Таджикистане. Всех их выгоняли. Всех из хафизов Коранов заставляли, чтобы сниматься в порнофильмах. И это порнофильм еще показали в государственном канале, телевизоре. Государственном. А почему до этого времени не было слова ни о какой священничество, что почему ущемляется это священство в Таджикистане? А какой далель есть, что эта война священная? И почему весь алимов ислама молчит за это слово? Что прежде чем что-то делать, должен быть далее, чтобы доказать факт. Почему, как, где это сказано. Вот, скажем, бывшая территория СССР, самая свободная страна в исламе, это было в Украине. Я думаю, это и не было самомучения ни в Таджикистане, ни в Узбекистане, ни в Казахстане и ни в Киргизстане. Этого нету. Я не видел этого. За бороду посадили людей сотных в Таджикистане, Узбекистане. Но в Украине до этого времени ни одного мусульманина за религию не посадили. Не только мусульманина, без разницы, ты мусульманин, христианин, католик, без разницы. Ни одного человека под предлогу религию не посадили. В тюрьму не посадили. Ни одного человека. И не ущемляли его права. Ты хочешь вот просто сиди прямо в вокзале, люди идут и там краечку и почитай свой намаз. Молись. Хочешь в вокзале, хочешь внутри банка, хочешь внутри, прямо вот заходи прямо в кабинет президента Украины, не только Зеленский, а до этого, вот господин Порошенко, вот до этого, любого, заходи прямо, молись там, никто не говорит тебе, ты что молишься, наоборот, говорит тихо, человек молится, тихо, уважай. Заходи, торговый центр, где хочешь там молись, где хочешь почитай свой намаз. Никто, ни граждан, ни обычный гражданин, ни полиция, ни бандеровцы, никто, даже сам бандеровцы, который вы говорите иногда, да, я не видел, чтобы у меня друзей много в Украине, мусульмане. Вот пусть говорит, вот все то, что там есть кавказские народы. Везде они спокойно молятся, идут в масджид, идут на... Где тебе, вот где ты идешь, и ты там молишься. Ни один человек тебе не говорит, что ты делаешь. Даже не смотрит на твою сторону, что ты молишься, что-то делаешь.
Как на такую страну можно сделать священную войну? Объявлять священный джихад? Как можно, Рамзан Ахмедович? Просто вот это мне шокирует. Попробуй в Россию, почитай намаз где-то. Почитай в торговый центр, почитай в вокзале, почитай где-то там. Вот иди прямо в полицейский участок, заходи в Украине, полицейский участок, совершай намаз, все полицейские будут стоять в сторону, и они даже не будут говорить в этот момент. Почему? Потому что человек совершает намаз. Человек молится. Подождем. До того уважения было у них. Не только в исламе, и остальные религии тоже. Какой священный джихад будет там? Вот давай попробуй в России что-то делать. Ты идешь в масджид, пятничный намаз, весь полиция там стоит. В Украине, пожалуйста. Ни один полицейский не видишь на пятничный намаз, чтобы они стояли автоматами и тебе снимали еще в камере один. Кто приходит, кто уходит. Давай, всех их снимай. Не был такой. Попробуй на площадь Кремль молиться. Вот просто постели и начинай молиться. Дают молиться? Не дают. Ну, в Украине, пожалуйста. Я говорю же, прямо в кабинет президента можно заходить и молиться. Никто тебе слова не говорит. Никто не смотрит на твою сторону. За борода в Таджикистане сажают. Мусульманская страна еще говорит, 97% у нас мусульмане живут. За бороду тебе сажают. Пожалуйста, в Украине такие бородами ходят пацаны, там молятся. Какой у тебя одежда, короткий, длинный. Как ты молишься? Так, так, не знаю, у тебя масхаб какой. Никто на тебя не смотрит и не говорит, что ты тут делаешь. Вот как можно там объявлять священный джихад? Вот я этот вопрос задаю, это муфти. Откуда это муфти брал слово, что откуда брал вот это предлог, что там священный будет? Пусть найдут один ошибка, чтобы ущемляли украинцы ислам. Где-то ущемляли, и за это мы делаем там священный джихад, чтобы восстановить это ущемление. Вот это для меня очень интересно. Но я думаю, когда-нибудь люди выходят, спрашивают. Каждый муфти, каждый имам должен учитывать вся мелочь, прежде чем говорить что-то. Миллион раз надо думать и открыть книгу, несколько книг, открыть, почитать, чтобы потом говорить, что там идет священник или не священник. Ну, я не знаю, куда катится мир просто. Угроза это, как-то говорят, ничего не добьется. Ну, вот, допустим, одного убил, второго, третьего, четвертого. А в конце концов сам постареешь. В конце концов у тебя сил уходит. В конце концов у тебя начинает власть уходить. В конце концов ты свою хозяином уже будешь как-то бездарным. Уже тебе надо будет ликвидировать, уже отстранить.
Потому что мы не всегда вечным вот так вот, как мы выглядим. Надо думать. Если человек свое завтрашний день не думает, я не знаю, что будет с ним дальше. Вот один у нас в Таджикистане, вот один долбоеб, Эмомали Рахмон, он не думает завтра, что будет. У него только в голове вот только вот, чтобы вот быть 100 летом, и поколениями. Вот один мне пишет, говорит, ты что Россию говоришь? Ты спасибо России скажи, что нас освободил от кого? От рабства. Какое рабство, я пишу ему. Он говорит, ты не знаешь, что поколениями правили нас? Ну тогда сейчас что происходит? А сейчас что происходит тогда? Тоже поколениями хочет править. Сам, а потом сын, а сын хочет своего сына. Значит, точно так же, вот как было. Сейчас мы обратно в рабство идем. Чтобы правили нами только их поколение. И права выбора у нас нету. А сейчас тогда вот точно так же поколениями будет править. Если вернемся в Украину, да, действительно очень жалко, что умирают невинные людей. Вот. Что я восхищаю украинцев? От Европы они каждый день собираются и уезжают туда. Воевать, защищать. Почему? Потому что у них здесь есть хорошая жизнь. Дом, машина, работа, все есть. Ну, они пожертвовали, все свои продали, отдали. Еще напоследок сами пошли туда воевать. Защищать свою землю. Но в этой войне Россия не выигрывает. Россия не выигрывает. Он и проиграл. У него, он идет вперед, тоже проиграет. Он назад идет и проиграет. Начало войны уже он проиграл. Россия. Был неправ и неправильно поступал. Он, если начинал бы с Казахстаном эта война, да, он, может быть, выиграл бы там, не был бы такой шум. У меня второй вопрос всему в Европе и остальным, вот то, кто есть. Я тоже вчера видел, Босния и где-то там границу пересекали, где-то, не знаю, то ли там 500, то ли 300 человек. Ну, их бьют. Их бьют, детей бьют. Почему? Потому что они мусульмане. Это война религиозная, походу, я думаю. Оно и до сих пор есть. Почему вот украинцы, когда переехали граница, их встретили со всеми сладствами, там соль, сахар, вода, квартира бесплатно, вот везде, даже Германия, давай приезжайте, Австрия, приезжайте, Вена, приезжайте, все приезжаете. А почему вы так с этими людьми поступаете? Потому что у них платок. Или украинские люди, а не украинские уже не люди. Но то, что происходит в Украине 30 дней, а у них страна это происходит 30 лет. 30 лет у них страна происходит это.
20 лет происходит, 15 лет происходит. Вот такой же бомбардировка, вот такое же уничтожение у них, их странах происходит. А почему вы их так бьете, что границу пересечли? Или вы тоже отделяете свои, не свои? Или здесь какой-то религия тоже роль играет, да, смотрю? Если мы уважаем, то надо уважать всех. Не надо, вот ты такой, мы тебя уважаю, а ты такой, а тебя не уважаю. А такого не может быть. Почему Ахмад Масуд тоже борется за свободу? Никто не аплодирует, никто стоя не встает, а никто его на конференции не приглашает. Тоже молодой. Надо же тоже уважать всех борцов. Если мы уважаем борец Зеленский, то надо до Зеленский уже люди, сколько людей отдали свою жизнь за свободу, боролись, тоже они борцы. А почему мы их не уважаем тогда? Почему мы даже беженцев разделяем? Вот ты, у тебя платок, тебе надо бить, у тебя нет платок, давай ты заходи. Это вопрос в Европе вообще-то. Почему вы так поступаете? Надо уважать все человечество. Если раз мы уважаем, надо уважать все человечество. Я вот это видел, то, что есть. Действительно стало больно. И подумал немножко. Почему так? Хотя бы, да, их принимайте, разгоняйте какой-то лагерь. Они на это говорят, вот, спасибо, спасибо вам. Молится за вас. А тут список делает, дает список. Мне принеси этого, мне принеси другого. А, это я на это кровати не сплю, это нехорошее. А это просто не нравится, это использование, давай мне новый надо. А мы все это делаем, бегаем. А эти люди, которые с платками, эти женщины, дети, они тоже от бомба убежали сюда. Тоже от русской бомба убежали. Но они любое условие они живут. Какая бы ни была, лишь бы не было для них бомба не упала. На них бомба не упала, они готовы жить на любое условие. Но мы дубинки бьем, а никто этих солдат, этих офицеров, которые бьют, никто их не сажает, никто их не судит. Попробуйте вот одного украинца здесь, в Европе, дубинкой на границе бейте, поднимается весь шум, летает весь интернет, весь парламент собираются, о, там били. Но не надо же так поступать. Я выступаю за все человечество ровно. Мне без разницы, какой религия, какой у него стран, откуда он, черный, белый, желтый, синий, без разницы. Я всех выступаю ровно. Почему мы здесь не видим ровность? Почему мы этого не видим?
Я требую, чтобы эти люди, которые поднимали дубинку, били этих, судить надо. Ребенку бьет. Женщина держит в руках ребенка, и она этой женщине бьет. Бьют. Плачет ребенка, попадает дубинка в ребенка. Ребенку попадает дубинка. Плачет. Вся это видит, смотрит эту картинку. И снимаются еще. Но никто не судит их. Они спокойно, как хочет, так и поступают. Украинцы толпой пересекли границу. Они не бараны, нормально. А когда вот мусульмане толпой пересекают, они бараны толпой пересекают. Ну, они же тоже, жизнь для них тоже дорого. Они тоже вот хотят где-то спрятаться от бомба. Не умирать от голода, кормить детей. Ну, ситуация такая. Что поделать? Ну, какие-то дебили стали президентами. Что поделать? Какой-то террористы стали президентами. Вот ты хочешь, не хочешь, они президенты, они будут бомбовать, они все делают. Что поделать? Но женщинам, детям, там, нормальным людям, чтобы надо убегать куда-то. А если они встают, оружие возьмет, борется, и сразу скажете, вот террористы напали. Напали террористы. Всем жизнь сказали, что талибы террористы, талибы террористы. Как талиб захватил, талибы хорошие, афгане террористы стали. Кто борется против них, они террористы стали. Как понимать этот мир, куда катится? Или в общем закройте рот и смотрите, пусть что будет, то будет. Мы решаем, идем и решаем свою страну. Тоже боремся и делаем, что хотим. Или то ли давайте нормально по-дипломатически относимся за все это. Нормально по-дипломатически. Не надо искать выгода. Выгода искать не надо. Что давай, здесь выгодно, я делаю это. Там невыгодно, давай я сделаю так. Третий выгодно, сделаю так. Четвертый невыгодно, давай так. Ну не надо же. Ну я понимаю, они продажные стали президентами. Несколько миллионов людей там страдают. Страдают там у нас. Че Казахстан, че Таджикистан, че Туркменистан. У них есть ансамбли, которые вот каждый день они посадят дерево где-то, снимаются, вот, аргадагым, аргадагым, а другой там Шохи Мухаммад, Почой Мухаммад, Пешвой Мухаммад, Дарахшинон. У них кроме вот это дерево посадить, у них ничего не получится больше. И убивать людей. Надо поровну смотреть всем. Не надо делить и его религию, и вашу религию, или там другую религию. Я бы требовал бы, вот то, что происходило там Босния, где-то там, не знаю, граница была. Вот там надо конкретно следить, и тоже их надо с хлебом и солем принимать поровну. Мы же мусульмане и другие мусульманские страны, они же тоже поддерживают же Украину поровну, как другие народы.
как остальной мир. Все они поровну поддерживают Украину. От России не только сейчас Украина страдают. Сотни лет страдает, страдали и страдают до сих пор Таджикистан, Казахстан, Туркменистан, Киргизстан, Узбекистан. Сотни лет они страдали и до сих пор страдают. От России. От этих империй сотни лет этих странах страдают. Вот страдал Литвия, Латвия, Эстония, Чехия, Словакия. И даже самому вот Польша страдал. Все это мы знаем, все мир знает это, что это империя зла. Сам не живет и жить не дает никому. Мы же все поддерживаем свободу. Освободить всех стран от этой империи зла. Посадить эту империю зла на колени. Убрать у него все оружие, все то, что есть. Запретить ему производить оружие. А что думаете, Кавказ не страдает от этой империи зла? Конечно, страдает. Так что мы все за мир, но думаю, Рамзан Ахмедович смотрит именно тот час, который я просил. Я бы хотел, он ответил за это. Он готов за это. Он знает, что это будет. Обратный отчет будет. Все равно будет это. А почему он не поддерживает сейчас, вот времени вот это вот остановился эта страна, это государство Ичкерия, почему сейчас не восстанавливает это? А потом вот почему муфти, который я хочу тоже ответил, откуда он брал священная война? А где ущемлялся какой-то исламский священность там, не знаю, то ли религия где-то ущемлялся в Украине. Где, что ущемлялся, что он объявлял, это война, священный джихад. Я бы хотел, тоже он ответил за это. Ну, сказал свое мнение, откуда он брал это слово, чтобы он сказал это. Я бы хотел это слышать. А Зеленскому желаем удачи и поддерживаем. И крепкие силы все украинским военным. Уже мы видим, как отступают русские солдаты. То, что они отступают, делают правильно солдаты. Потому что это к хорошему не приведет их, это точно. Они не туда напали, они могли бы напасть, я еще раз говорю, в Казахстане. Никто не шумел бы так, весь мир не стоял бы за Казахстаном, это я даю гарантия, 100%. Даже 1000000% даю гарантия. Хоть из Казахстана вышел бы какой-то лидер, 100 раз лучше, чем Зеленский, никто не поддерживал бы его. Вот недавно это показывало, что Токаев объявлял свой народ террористами, убил, стрелял. Извините, звонок был. Никто его не поддерживал. Народа никто не поддерживал, никто слова не сказал. Почему Токаев объявляет террорист? Российские войска туда зашел, таджикские войска туда приехали под виду ОДКБ, под виду все. Никто, все мир молчал, смотрел, как кто победит.
Народ победит или власть победит. Там ждали. Не были определенной позиции там. Лучше бы, если Россия напал бы в Казахстане, я даю этому гарантию, никто не шумел бы, все молча занимался бы своими делами. Россия уничтожал бы Казахстан, потом Узбекистан, потом Киргизстан, потом Таджикистан, потом Туркменистан. Весь бомбардировал бы, ни один санкция не был бы в России. Ни один санкция. Я это даю гарантию. 100%. Ни один санкция не был бы. Никто не сказал бы, что ты делаешь там, зачем, там тоже люди живут. Вот это слово не было. Ни один собрание не было бы. Так что нам надо уважать всех друг друга. Не имеет значения его цвет кожи, цвет волос, религия, на что он верит, на чего не верит. Но нам надо всех уважать, любить, ценить, поддерживать. Мир есть люди, есть мир. Не будет людей, не будет мир. Где живет люди, там чисто. Вот видно, они косят трава, там дерево там сажает, что-то. Где есть люди, там есть, можно жить. А где есть не люди, а там джунгли. Благодаря человечеству светает этот мир. Поэтому я бы советовал бы всем поддерживать тоже других, что афганистанцев, что Афганистан, что Таджикистан, что остальные страны. Надо других тоже поддерживать. Вот так же, когда кто-то убьют, у нас тоже сотни в тюрьмах сидит, тоже надо какой-то санкция показывать им. Почему ты убиваешь? Почему ты людей розыск даешь? Спокойно еще мы находимся в розыске, списке розыски. Интерпол и остальные. Даже ни одного санкция нету. Ни одного. Ни одного. Столько лет ни один санкция еще я не видел. Что вводили, сказали, что ты так делаешь? Почему ты 30 лет президент? Почему ты меняешь конституцию? Ради своей выгоды они работают с ними. Нормально, выгодно. А что там, таджики, пусть умирают, и какая разница. Скажем там, сами выбирали. Скажем так, это не наша проблема, сами выбирали. Да, их на президент. Самое главное, есть выгод какой-то? Есть, давай, работаем, работаем пока. Существует одна страна, существует. Живет, не живет, они выживают. Их убивают, ну пусть убивают, что будет. Сажают в тюрьму, пусть сажают в тюрьму. Выгоняют их, да пусть выгоняют их. А ему Мали хочет своего сына президент поставить. А пусть поставит своего сына президент. Какая разница? Там же не люди живут, там таджики живут. Но такого не может быть. Давайте тогда будем действовать. Тоже будем кислородов уменьшать этих диктаторов, чтобы они тоже поняли. Нельзя это делать, нельзя другого делать. Сейчас мировые санкции, YouTube, Facebook, соцсети, все закрылись. Почему? Потому что ты Украине бьешь. Вот это, вот жизнь. Куда мы катимся. Так что дальше больше скажем. Мы за мир, мы за победу Украины. Если Украина победит, то какой-то победа будет наш тоже. Тоже какой-то час. Маленький кусочек победы будет. Я в этом надеюсь. Тоже какой-то кусочек победы Казахстану будет. Хоть как-то мы меняем
этих диктаторов, которые в оружии, все наши налоги, деньги за наше убийство тратит, давайте тоже закроем их счета немножечко, так, дадим понять им. А не будем, давай, каждый год выделять миллион квот, деньги для них, чтобы они убили народу. Давайте будем немножко действовать, весь мир, давай работаем немножко. Вот теперь вы показали, оказывается, вы можете работать, а просто не работаете, сидите. Давайте прижимаем счета, закроем их, давай не будем им выделять деньги под лозунгом помощь какой-то. Они все равно, эта помощь не идет, народ не идет. Народ без этой помощи живет. Эта помощь, они просто на убийство и на остальным идут. Давайте закроем это, счета закроем, давай ихние, все закроем, не будем давать деньги. И немножко это диктаторов, кислородов уменьшаем, чтобы они поняли. Они это деньги дают на наемниках. Миллион, вот наемники, оружие, дом, квартира, дорогие машины, кайфуют, ходят наемники. Получать зарплата от вашей помощи. Давайте будем показывать им тоже немножечко. Я надеюсь, теперь мы будем работать. Вот теперь мы будем, мы оказывается поняли, что работает, система работает. Теперь мы будем потихоньку, Украина, а потом дальше идем, работаем, закроем. Мы тоже просим от вас закрыть их счета, закрыть все то, что у них есть. Ихние вот счета в банке, запас, то, что у них есть. Не будем давайте отдавать им деньги. Давайте теперь работаем с оппозицией, которую они хотят, который живет у вас столько лет. Вы знаете, всех изучали, кто они уже. Давайте будем работать с ними. Помощь, давайте помощь отдадите нам, мы отдадим народу. А не тратим это на убийство где-то. Не дадим на наемников, чтобы наемники на Бентли Хаммер катались, кайфовали, жили. А потом, когда нам надо, алле, убери и убивать кого-то. Мы на это не тратим это деньги. Мы тратим на народ. Если вы так хотите отдавать эту помощь. Иншаллах, потихоньку, даст Бог, будем работать, будем требовать, будем закрыть их счета за границей. Теперь мы поняли, что нам надо работать и много еще работать. Посмотрим дальше, что будет. Украина, слава Украина, героям слава, Алга, Казахстан, Озоди ба Таджикистан. Мы все едины и вместе. Мы тоже создадим какое-то нормальное какое-то государство. Дальше следим. А кто боится, кто не хочет, чтобы потом ты подписан на его канале, не посадили в тюрьму, и отпишитесь. Я не ради этого делаю. Я делаю ради мира, чтобы мы жили мирно. Одна голова, одна смерть. Пугать его не надо. Пугать его не надо. Которые зайчики все время в чемодан в руках, вот тоже есть здесь. Там Украина идет война, отсюда пацаны идут туда воевать, а оттуда они на дорогие машины, деньги, убежали сюда. Они любят жизнь. Они не говорят, что мы это деньги, мы это машины, это шикарство зарабатывали там. Надо защищать. Нету такого. Они убежали. И это такие у нас в Таджикистане тоже есть. Все время в чемодан в руках. Они туда бегут, сюда бегут. Даже приедут в Польшу, и кто-то говорит, Германия лучше.
И я слышал, что Германия лучше, давай я пойду туда. Все время себе ищут они лучшее место. Они говорят, давай я что-то делаю тоже в Польше, да? Какой-то мой труд, что-то надо, наверное, здесь. Если скажет космос и лучше, они идут туда в космос. Не надо. Надо создавать. А не надо жить на чужой труд, который здесь люди отдали жизнь сколько? Чтобы создать такое. А завтра Украина начинает процветать, все с чемоданом бегут туда. Да? Я хочу получить гражданство здесь и жить. А сегодня трудно, никто не хочет туда идти. Никто не хочет идти. Потому что трудно сейчас в Украине. Понимаете? Никто не хочет идти. Даже убегают оттуда. Завтра будет в Германии проблема. От Германии все будут убегать. Все будут убегать. Никто не останется. Ну, какой-то там час останется. Действительно, у них есть человеческий совесть, который останется. Если Польша будет что-то, все отсюда убегают. Им только нужен хороший жизнь, понимаете? Им нужен хороший жизнь. Не надо им трудиться, создавать. Им надо жить созданным жизнью. Сколько людей были в Украине? Все они убегали. Даже не в Польше остались, они дальше уехали. Почему? Потому что до этого времени Украина была хорошо, они жили там нормально. А там стало плохо, они убегали. Понимаете? Я в Украине всего лишь 15 дней, вот последний раз, который я был, 15 дней там был. Я весь Украину объездил 15 дней. Я автомобильный тур сделал с другом. Я сейчас готов ехать воевать. Защищать эту территорию. Я готова. Сейчас разрешить мне, я поеду туда. Без вопросов поеду и защищаю эту территорию. А не ради гражданства. Я пойду туда, когда им плохо. А я не поехал туда, когда им хорошо. Когда там жить хорошо, давай я поживу здесь. Здесь хорошо же жизнь. А когда плохо, я убегал. Нет, я сейчас готова пойти туда, когда им плохо. Когда там плохо. Создавать надо учиться. Надо учиться создавать, а не жить на созданном месте. Надо уметь будовать. Надо сам, когда своими руками дом делаешь, вот тогда там кайфуешь, живешь. А не так кто-то создал, и ты там живешь. Вот такие люди у нас. Что поделаешь? Ничего не поделаешь. Человечество есть такое. Они все время ищут хорошей жизни. Туда или сюда, там и там. Я в Казахстане встретил одного таджикистанца. Когда я задавал вопрос, почему ты не идешь в Таджикистан? Он ответил, а зачем мне идти там? Там хуёво же жизнь, хреново там жить, блядь, нечем. А здесь хорошо. А я ему задавал вопрос, второй. А я говорю, если здесь будет такой же хуёво, такой же хреново жизнь, что будешь делать? Он и спокойно так ответил, соберу чемодан и пойду, где хорошо жить. Там поживу. Вот такие люди есть. Где хорошо, они там стараются получить гражданство. Все до этого времени хотели получить гражданство российское.
Сейчас все отказываются. Почему? Потому что уже знают, дальше будет хреново. Все отказываются. Все люди получали гражданство украинское. Все они убегали, куда-то убежали. Не защищают, таких людей есть много. Они любят жизнь, любят жить. Без разницы, какая работа, лишь бы они жили. Поэтому я все то, что сказал, это было от души. Я еще раз говорю, я готова поехать в Украину. Не когда им хорошо, а когда им плохо, быть с ним рядом. Я в этом готов. Поэтому, дорогие все зрители и это, слушатели, будьте все время, вот друг тот друг тебе, друг, говорят, друг тебе, тот человек, когда тебе хреново, тогда приходит тебе помощь. Рядом тебе будет стоять. Хоть словами, хоть просто оба рядом тебе будет стоять. Вот тот тебе друг. Друг не тот, который у тебя есть Дастархан, все хорошо, они придут, жрут. Когда ты немножко, у тебя стало плохо, они тихонько убегать начинают. Уже они уже к тебе не приходят к тебе. Это не друг тебе. Поэтому я в Украине такой друг. Когда у них все есть, я не пошел туда. Сидеть за Дастарханом кушать. Я такой друг. Когда плохо им, я приду помощь. Я буду с ними. Это настоящий друг, говорит. У нас говорят, от таких другов пусть Аллах бережет каждого. Таких друзей много. Которые, когда у тебя есть все, каждый день ассаламу алейкум, хазрат, ака. А когда у тебя нету, все убегают. Я этого видел в 2007 году. В 2007 году я это видел. У меня тоже много друзей были. Все, ассаламу алейкум. Почему? Потому что что-то было у меня немножечко. А когда мой отец заболел, папа, а когда умер, а тот день я вокруг себя никого не видел. Никого. Никто не был, чтобы стоял рядом меня. Всех друзей вдруг появились какое-то дело, вдруг они где-то, вдруг они там, вдруг тут. Почему? Потому что они понимали, тот день я нуждаюсь в деньгах. Мне нужен деньги. Мне нужен помощь. Чтобы кто-то отдал мне немножко деньги, одолжил. Вот и тогда все друзья мои убегали. Я от тот день до сегодняшнего дня, у меня нет ни одного близкого друга. Я никого не пускаю себе. Близко я никого не пускаю. До сегодняшнего дня. Есть друг, да, на расстоянии. Никогда у меня близкий друг нету, до сих пор. И не будет дальше тоже. На расстоянии есть друзья, да, брат, родной такой. Но у меня нету близких друзей. Так что Украина сейчас в такой же ситуации, когда у него беда в Украине, да. Все начали чувств на хорошей жизни. Завтра будет там хорошо,
все они вернутся туда. Все они вернутся. Не знаю, с какими совестями они будут жить там. Но этого я не знаю. Но они будут вернуться туда. Они будут жить там, на этом крови, которые пролиты героями, защищав эту страну. Страна будет процветать, и все они вернутся туда. Потому что им только нужен хорошая жизнь. Ничего, кроме хорошего жизни. Так что всем салам алейкум. Я понимаю, что чувствует сейчас народ Украины, герои, которые в поле боя. Ну, жалко, что я далеко от вас. Но мой цель поехать там, быть с вами на этот трудный момент. Я к этому стремлюсь. Я надеюсь, что в этот трудный момент я как-нибудь дойду до туда и буду с вами. Хоть один день, хоть 2 дня. Буду с вами. Спасибо всем тем пацанам, которые могли приехать, азербайджанцам, чеченские пацаны, мужики, братья, которые старшим возрастом, которые они в этот момент, в этот трудный момент, они поехали туда, но они не убегали, которые они там были, те люди, которые сегодня не убегали, они защищают эту страну, стоят, они достойно быть, жить в этой стране, они достойны. Действительно, они достойны. Даже не жалко их, таких людей сказать, вот они мужик достойный и достойный друг украинского народа. Они достойны друг украинского народа. Вот украинцы, смотрите, вот эти люди, которые сейчас, в данный момент, ваши трудности, они приехали из Азербайджана, из, не знаю, других странах. Вот они истинные ваши друзья. Почему? Потому что они в трудный момент приехали помогать вам. А тот, который вот в трудный момент собрали чемодан, ушли, от них ничего не ждать, они не друзья. Вот просто когда был у вас в Дастархане хлеб, они покушали. Закончился и убегали. Всем салам алейкум. До новых встреч.